Здесь получается сейчас выставка машин Ferrari. Приехали все с польскими номерами, очевидно с Польши. И говорить много не буду, а смотрите просто машины. А что именно? Что такое? Сначала пройду с лицевой стороны, а потом с тыльной. Дорогие и красивые машины. Mě zajímá, co dostane k nám. Sve Ferrari. Sve. Atmosfera ekstra. Gotowy? Tak. Bardzo dziękuję. Крутые модели, хорошие машины, дорогие. Ух ты, поехал на красавице машине. Куда он поехал? Крутая тачка, даже не успел толком заснять. Еще одна поехала с откидным верхом. Цвет хороший, темно-темно-зеленый. Тоже симпатичный цвет очень. Вообще здесь все цвета симпатичные очень. О, вот какой неизбитый цвет машины. Такой серебряный с чем-то смешанный цвет. Очень симпатичный. Ну, красный есть красный. Машина тоже крутая. Ну вот, тоже машина. Люди еще разгружаются. Добрий день. А просим млувте, колік стоїть так машина? 1 milion 802 milion. 2 мільйона, що, крол? 400 euro. 400 євро, а? Євро. Добре, дякую, до садидов. 200 тысяч евро. Такая машина стоит, вот человек сказал, владелец машины. Так. Теперь с тыльной стороны. С тыльной стороны тоже красиво. Очень красиво. О, завелась машина.
Ну вот сразу я показываю два ряда, чтобы было понятно. Один с тыльной стороны проходим ряд. Оп. Ну, смотрите, машина солидная. Красивый цвет. Очень красивый. Ну, попробуем его приблизить. Тоже очень красивый цвет. Темно-темно-зеленый. Красивый цвет. Особенно на солнце, аж перламутровый. А вот ребята ремонтируют уже что-то не так, что-то сломалось, наверное, но они сделают. Много стоит ремонт таких машин, но ничего, у ребят деньги есть, отремонтируются. Тоже красивый цвет. Телефон не может передать этот цвет. Такой ярко-ярко-голубой. Очень яркий и красивый. Телефон не передает цвет. Те, что ремонтировались, съезжают с бордюра и зацепились за бордюр. Низкая очень посадка у машины. Ну ничего, потихоньку вырулил. Вот тоже цвет шикарный. Такой что-то болотный, ярко-болотный, зеленый. Все вместе, так сказать. Ну, больше, наверное, болотной зеленью. Такой красивый. Вот красную машину на всякий случай сзади. Сделаем видео. О. Ну, это самолет уже. Это взлетает. Машина такая. Konrad, zrobiłeś mi fotkę? Красивая, дорогая, супер. Вот тоже типа стально-белая машина. И не белая, и стальная, такая что средняя. Ну вот тоже машина. И все они практически двухместные. Все машины. Я так не обращал внимания. Похоже, что двухместные. Здесь все. Феррари.
Ну, ремонт, что-то не то в машине вызвали, мастера ремонтирует. Ну, вот такой тут внутри движок. А человек сейчас будет откручивать. Молодой парень, а видно разбирается очень хорошо в машинах.